Мы в Актюзе. Здесь очень много грибов. Я просто не успеваю снимать на видео, потому что дождь идет. Руки сильно промокли. Мы замерзли, но это нас никак не останавливает, потому что азарт здесь такой прям. И здесь у меня такое ледовка. Сейчас вам покажу. Начиная отсюда. Смотрите, вот видно? Смотрите, начинается отсюда ледовка. Прям как этот. Вот. Вот, да? Блин, ну вот эти. Вот. Вот так покажу. Вот здесь. Вот еще. Вот смотрите, вот так идет. Вот так идет. Вот. Бисмилля. Вот такой рядовка у нас. Вот еще рядовка такая. Я просто не успеваю резать их. Я не знаю, здесь надо целый пакет. Вот еще. Видно? Скажите, что видно. Напишите в комментариях, а. Вот, смотрите. Вот так идет. И вот, смотрите, машаллах. Вот туда идет. И во! Да оттуда идет. Вот. Какая рядовка у меня.